большом разнообразии невротических проявлений довольно часто попадаются, ну скажем так, экзотические симптомы, на которые пациенты обращают внимание. Ну, скажем, такие проявления, как чихание и слезотечение. Казалось бы, это вегетативные, в общем-то, нарушения, которые можно расценить как проявление аллергии, но, повторюсь еще раз, они довольно часто бывают симптомами невроза. И объясняется это в том числе психоаналитической теорией. Скажем, слезотечение рассматривается как эквивалент эякуляции, и чихание, ну, тоже проявление такого истечения экскректа, скажем, истечения биологического экскректа, который где-то отдаленно, в общем-то, напоминает истечение спермы. Ну, так говорят психоаналитики, и, судя по всему, доля правды в этом есть. Поэтому при неврозах такие симптомы можно рассматривать как свойственные вот таким пограничным нарушениям. Если это присутствует, значит мы говорим о стремлении организма таким путем гармонизировать свое психическое состояние, то есть, иными словами, уменьшить тревожность. Вот такое проявление может вызвать у человека недоумение, почему, собственно, это возникает, почему, значит, не к месту текут слезы, почему есть желание, значит, раздражать слизистую носа с помощью, ну, в том числе, там, значит, нюхательного табака или какими-то иными путями раздражать рецепторы слизистой, чтобы лишний раз чихнуть, лишний раз поплакать. Это, в общем, такой подсознательный механизм снятия тревоги. В общем комплексе невротического синдрома к этому может присоединяться контрастная навязчивость. Значит, когда приличный человек начинает думать о неприличных каких-то желаниях, о неприличных стремлениях, иногда садистского плана, но вдруг возникает желание, значит, кого-то причинить кому-то физическое страдание. Тоже такой вот невротический симптом, связанный с активизацией подсознательных агрессивных комплексов. И как следствие вот наличия таких симптомов возникает зависимость от психоактивных веществ. В частности, употребление легких наркотиков, которые, в общем-то, на первых порах позволяют справиться с данного рода навязчивостями. Часто задают вопрос, что это такое? Что это такое? Болезнь это психическая или свойства личности, свойства аффектов, присущих личности? Ну, надо сказать, что современная тенденция в психиатрии, которая отражена в готовящейся новой классификации, больше рассматривать данные проявления как свойства личности, соответственно, и подход к ним будет носить такой социальный характер, психотерапевтический характер с усилением социальных тренингов и уменьшением доли психотропных препаратов.